Костер на берегу. Жизнь, как костер на берегу, который гаснет, будто на бегу, который скоро превратится в прах и окажется совсем в других мирах. Хотел невесту я душевную украсть, но подвернулась ее мать напасть. Приданное только прихватить успел, за это я 2 года отсидел. Пытался старость в радость окунуть, чтоб красоту и молодость вернуть. Но не встретил я интима в неглиже, лишь разбитая машина в гараже. Даже можно лаптем щи хлебать. Если невкусные, то собаке их отдать. Но на Кубани главенствуют борщи. Московские мы не приемлем щи. Жизненный костер не вовремя погас. Когда любовь нас разлучила 1 раз, вернуть тебе теперь я счастья не смогу. Воспоминаний сладкий трепет берегу.